вечір, добрий ефір каналу Кіровоград продовжує програма. Тема дня сьогодні у нас у гостях Максим Березкін, кандидат в народні депутати України за виборчим округом номер 99. Це місто Кіровоград. Доброго вечора вам, Здравствуйте. Максим Станіславович, Пропоную говорити в цю нашу зустріч про питання, яке хвилює мешканців саме міста Кіровограда. Про питання житлово-комунального господарства. І е, почати ось що хочу: зима насувається, і е, за прогнозами урядовців вона буде непростою. Говоримо про те, що не маємо газу від Росії в тих обсягах, яких традиційно. Да. Яким чином виходити з цієї ситуації, з вашої точки зору? Уряд каже, слід заощаджувати. Що ви думаєте з цього приводу? Я я думаю, что э, здесь действительно нужно прислушаться к нашему правительству в этом вопросе, потому что это станет большой проблемой для Украины, особенно в эту зиму еще больше, чем во все предыдущие годы. Вы помните, что всегда все газовые переговоры Украина-Россия, они всегда проходили в октябре, в ноябре, когда уже на носу э, был отопительный сезон и нас всегда шантажировали э, вот началом отопительного сезона и нам всегда пришло приходилось идти э, навстречу для того чтобы не оставить граждан просто без без тепла в неотапливаемых помещениях. но сейчас э, предлагается очень хорошая очень хорошая модель экономии экономии природного газа и экономии электричества, потому что в основном у нас электричество, ну кроме того, что есть атомные электростанции, в основном мы работаем на теплоэлектростанциях, которые работают на угле. С газом у нас ситуация непонятная, будет газ, не будет газ, какая будет его стоимость, но теперь непонятная ситуация еще и по электричеству, потому что ситуация на востоке Украины, на Донбассе, мы не понимаем, что у нас будет с поставками угля. И вот то, что предлагает правительство экономить, безусловно, это правильно. Но есть же еще такой вопрос, как альтернативные источники энергии. И э, этот вопрос в правительстве муссируется достаточно давно, но вот очень активно он начал э, развиваться сейчас. И я хочу сказать, что это очень правильный вопрос. У нас есть энергия Солнца, у нас есть энергия ветра. И у нас в конце концов есть э, э, так называемая биомасса. Что это такое? Это все, что вокруг нас растет: деревья, трава. Э, солома, которая остается после того, как убрали зерновые, после того, как убрали кукурузу, подсолнечник. И я вам хочу привести пример компании «Креатив». У нас есть в Альшанском районе, у нас есть завод по производству биотопливных пилет. Как раз таки вот из этой так называемой биомассы. Значит, что происходит? Есть специальная техника, которая с поля подбирает остатки соломы, остатки вот э, того, что остается после кукурузы, после подсолнечника. Фактично, те, на что раньше уваги не звертала. То, на что не, не обращают абсолютно никакого внимания, и оно не имеет никакой стоимости, по большому счету. Стоимость это только транспортировка до завода, вот от ближнего поля до завода. И этот завод у нас производит на сегодняшний момент порядка 10 тысяч тонн, 10 тысяч тонн пилет в месяц. Этого достаточно для того, чтобы обогреть, но ну, если не весь Кировоград, то половину Кировограда, так это точно. Э -э, в чем заключается суть вопроса? Необходима государственная программа по э, переходу э, с э, систем отопления э, угля и газа на э, твердое биотопливо. Э, при этом я должен сказать, что возможно параллельно использование и угля и биотопливных пилет. но этого ресурса в Украине, вот именно биомассы, вы сами прекрасно знаете, что его предостаточно. Конечно, Креативовский завод не перекроет потребности всей Украины, но если будет государственная программа по поддержке вот именно таких производств и по переоснащению коммунальных предприятий, в первую очередь коммунальных предприятий на использование вот таких вот биотопливных пилет, то мы сможем, вот креатив, вдумайтесь, экономит 90% потребности своей в природном газе, 90%. Соответственно, если мы потребляли э, там, миллион кубометров, я говорю к примеру, то на сегодняшний момент мы потребляем всего лишь 100 тысяч кубометров природного газа в месяц. Це колосальні цифри в розмірах України питання ще в іншому. житлово комунальне господарство має вже давню історію і його ресурси зношені. Фактично. Аби доправити це тепло до квартири від котельні, теж треба, аби ці трубопровод той же був як належить, оснащений. Є думки, що ОСББ зможе вирішити питання якоюсь мірою. Коли мешканці хоча б на своїй території, хоча б своїм будинком будуть опікуватись самі, що ви думаєте з цього приводу? Неоднозначний питання, вопрос, скажу одразу. тут, все зависит от людей, які работают либо в ОСББ, либо в ЖЕКі. Я, я не согласен с тем, что э, вот тотально система жеков она э, пережила себя. Есть жеки, где добросовестно э, в рамках, конечно, своих финансовых возможностей стараются выполнять свою работу но здесь в первую очередь возникает вопрос опять-таки пресловутой коррупции, потому что пока по вертикали деньги необходимые на тот или иной жэк или э, другую организацию, которая занимается обеспечением там теплом или газом э, того или иного или того или иного дома, пока эти деньги дойдут до адресата ну, наверное, процентов 70-80 этих денег разворовывается. Поэтому, вот, вспомните: в прошлых передачах мы с вами говорили о так называемом громадском контроле, который необходим этот законопроект, я считаю, о громадском контроле. И чтобы люди сами контролировали. Як використовуються ті деньги, які виділяються в даному випадку, ми говоримо о ЖКХ значит, на потреби житлово комунального господарства. Ще одна тема, яка дуже давно вже обговорюється в Кіровограді, це сміттєпереробний завод. Ми маємо сміттєзвалище, які час від часу згораються, де фактично невпорядковане це сміття і таке інше. Яким чином відображено це питання у вашій передвиборчій програмі, адже ви балотуєтесь саме від Кіровограда? Ви знаєте, Недавно у меня была встреча на Завадовке, и все люди, которые пришли на встречу, их было порядка <coughs> порядка 50 человек, все люди задавали один и тот же вопрос: что нам делать с э, нашей э, мусорной свалкой, когда лето э, дышать невозможно, э, все горит? дымом заполнены все балки вы знаете что завадовка она вся вот в кручах в балках то есть все <coughs> прошу прощения uh, все балки заполнены вот этим вонючим дымом от, от того что горит горит эта свалка шкидливый, токсичный. конечно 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 он очень он очень вредный во-первых здесь я считаю нужно продвигать две инициативы первая инициатива это социальные доплаты за скажем так за вредность проживание в том или ином районе. И вот в частности по завадовке это нужно делать в первую очередь. Это мы в состоянии сделать даже на местном уровне. Нам достаточно денег для того, чтобы хотя бы завадовка получала какую-то компенсацию за то, что она живет вот рядом с, э, с таким огромным э, мусорником. Но глобально есть решение этому вопросу. И я вам должен сказать, что несколько лет назад было обращение от инвесторов в наш Кировоградский горсовет, а потом и э, к мэру, э, о том, чтобы построить на территории вот свалки, построить мусороперерабатывающий завод. И, к сожалению, этот вопрос вот как-то он спустился на тормозах. И я знаю, что эти же инвесторы, которые приезжали в Кировоград, они построили завод в Одессе а по какому принципу работает этот завод? Во-первых, построив этот завод, мы опять-таки мы получаем рабочие места. Мы решаем проблему экологии по этой свалке. Потом мы получаем дополнительное электричество, потому что там в процессе сортировки мусора там тоже скапливается энное количество биомассы которую можно перерабатывать, есть современные технологии, ее перерабатывать, сжигать и получать электричество. И это атмосфере никоим образом не вредит, потому что это все под европейские нормы экологии уже рассчитано. Кроме того, Будет получаться дополнительная продукция и дополнительные деньги, ну, дополнительная прибыль у этого завода, соответственно налоговое отчисление. То есть они сортируют отдельно пластмассу втор сырье пластмассовое получается для там пакетов полиэтиленовых еще чего-то, отдельно бумага перерабатывается. Это все продукция, которая будет давать налоговое отчисление здесь в Кировограде. Поэтому очень много вопросов решается вот одной вот этой постройкой э, завода по переработке мусора. И я, как э, кандидат в депутаты Верховную Раду, я надеюсь, что э, э, я стану депутатом, и этот вопрос я буду очень активно лоббировать в Киеве для того, чтобы построить этот завод именно здесь, в Кировограде. Дякую вам за разговор. Сегодня мы можем Глядачам напоминаю, что в нашей студии сегодня мы спілкувалися с Максимом Березкіним, кандидатом в депутаты Верховной Рады от виборчого округа номер 99. Спасибо.